Махмуд, Лара, Ланя. Сегодня с балкона увидела вот такой потрясающий цвет моря. Какие шикарные волны. Просто обалдеть. Не смогла я усидеть. Дома прибежала на пляж смотреть. Надеюсь, пока я тут буду снимать свой контент, меня тут не смоет нельзя. А еще попробую позагорать, наверное. Вау! Здорово. Я уже, если что, почти по пояс мокрая.